Вот такие хочу препараты показать. Дайквил, Найквил. Вот с простудой очень классно на ночь пить. У меня как-то был кашель, когда я только в Штаты приехал. У меня ужасный был кашель. Я вот Найквил 3 дня попил, и все прошло. Очень офигенно помогает. Вот, кашель убивает. То есть дневной и ночной. И все. И помогает прям прекрасно. Я, допустим, вот в России таких не видел. Либо пилюли, либо сироп вот такие есть. Дайквил, Найквил. Офигенная вещь, очень помогает.